Итак, друзья, всем привет! Не так давно я делал обзорчик на вот этот гравер. Гравер совсем недорогой. Вот. Но какая цена, такая вот и работа. А, гравер уже накрылся. Причину выхода из строя пока не знаю. Решил вскрыть, посмотреть. Достал уже твердку, все подготовил. Но подумал, может, вам будет интересно взглянуть на его внутренности и, собственно, на причину поломки. Как себя поломка проявила? Гравер просто во время работы начал прерывисто работать и в итоге совсем прекратилась его работа и прекратилась, я так понял, подача питания. Вот. Если суммировать и того его работу в целом, то я думаю, что он проработал не больше трех с половиной часов, ну максимум 4 часа, это если все время работы суммировать в одно целое Опять же, больших нагрузок гравер не видел, то есть им больше такой вот рез производился, рез вот таким вот отрезными кружками и работа вот такими вот шарошками. Давайте скроем, посмотрим, что там внутри и почему он вышел строя. Вот интересно, довольно таки тугие соединения то есть хорошо зажаты вот эти вот болтики крепежные напомню на гравер по моему вроде как был год гарантии так болтики мы срывали. можно воспользоваться электротверточкой. год гарантии, но из-за его цены как бы я не вижу смысла его вести в гарантийный центр. Я больше времени потрачу на это телодвижение, оформление этого всего и так далее. Конечно же, если, например, с более дорогим инструментом что-то подобное случится, то я вам рекомендую обращаться в сервисный центр. Так, чтобы не потерять вот эти вот болты, делаем вот так вот. Снимем вот этот вот клю И, я думаю, выкрутим щетки. Хотя, наверное, давайте щетки оставим. Пускай там остаются. Ну, нужно будет поддеть это все. Как вы думаете, на защелках вот это все крепится или нет? Сейчас посмотрим. Что-то я защелок здесь не наблюдаю. Все выкрутили. Да, все 6 болтов выкручены. Все-таки, наверное, давайте выкрутим щеточки наши, потому что они, по-моему, это все дело держит. Не дают рассоединить. Хотя нет. Там крепежных элементов никаких нет. Ну, ладно, уж выкрутили, то выкрутим одну хотя бы. Смотрите, в каком состоянии щетка. Вторая в таком же состоянии. Так. Попробуем скрыть его. Да, у нас получается. Так. Посмотрим на загрязненность. Я надеюсь, вам будет видно. Ну, пыли в середине практически нет. Выпала вот эта вот кнопочка, о которой я вам говорил. Вот как выглядит у нем. Если вот так вот посмотреть, то кнопка вот эта вот стоит вот здесь вот. И штопорит наш вал. Вот выточка есть одна. И вторая с другой стороны. И вот таким вот способом наша кнопка нам помогает зафиксировать вал. Так, что у нас вышло из строя? Смотрим сразу, где пахнет жареным. Давайте проверим кнопку. Может, провода от кнопки отвалились? О, нет, нет кнопки. Давайте я чуть-чуть поставлю по-другому камеру, чтобы я мог практически это все показать. Итак, смотрите. Вот два провода питания подходят к кнопке нашей. Кнопка такая, что уже вот почти затерлись показатели, где включено, где выключено. Вот у нас второй провод и отвалился. Вон там вот почернение. Так, давайте, наверное, отсоединю вот этот вот провод питания полностью, чтобы он мне не мешал. Ни мне, ни вам. Это обычный, это провод на вилку идет. Так, откуда же у нас отворился этот проводочек? Он просто, по-моему, отгорел. Я надеюсь, видно будет. Жаль, камера, камера плохо фокусируется. Так, вот там вот есть винт в глубине. Сейчас попробуем ее открутить. Вот. Если получится, то мы снимем эту плату полностью. И посмотрим, что у нас с обратной стороны. Болтик. Вот он крепим на магнитную тарелочку так мы можем смело вытаскивать вот эту плату но она еще где-то держится не могу понять нет а вот вот здесь вот на регуляторе оборотов вот у нас вот, вот этот провод банально отгорел. Видно, черное, да, все? Странно, конечно. Ну вот, какая цена, такой и инструмент. Всегда помните об этом. Давайте я пока поставлю на паузу, разогрею паяльник. Будем это хозяйство все припаивать. Итак, друзья, значит, залудили проводочек вот проделал отверстие в плате для того чтобы хоть как-то закрепить этот провод не только пайкой а и в самой плате ну дальше самая обычная пайка пропаем вот это вот соединение нашего проводочка с самой платой как по мне, так дурацкая поломка, только приносит разочарование. То есть получается так, что провод э его не вставили в плату, а просто ну, притулили рядышком. Опять-таки плохо, конечно, он здесь держится в этой плате. Придется добавить припоя, добавить паяльной кислоты хорошенько. И хорошо это все пропаять. Напомню, что у меня изначально были проблемы с этим выключателем. Вот и он иногда заедал. Просто-напросто вот из 10 включений один раз он не, не включал граверчик. Не знаю, с чем это связано. Может с дешевизной самой. Но... Сейчас посмотрим, как она будет работать. Давайте на всякий случай я вот здесь вот проложу дорожку, потому что провод шатается. Вот. И вот это вот напыление металлическое, оно не наилучшего качества. Я просто сейчас соединю э, вот эти вот два места паяных, соединю их припоем. Ну, теперь вот так вот выглядит наша плата. Это все теперь нужно собрать обратно и закрепить. Сначала давайте подсоединим вот эти вот два проводочка, которые идут уже на питание к на вилку. Потом уже будем закреплять плату. кажется, что здесь, вот смотрите, довольно-таки добротно сделан крепеж. Провода не просто голые, они просто как бы в обжимках таких специальных. Вот это не может не радовать, конечно. То есть... Они здесь в этом месте, вместе месте соединения с платой, они усилены для вот этих вот шурупов, чтобы ими можно было провода прижать. По поводу работы самого гравюра, использую его для черновой работы, для отреза, вот, для чистки больше, а, то есть таких для грязных работ, там где не требуется точность. Там где не требуется точность реза, например, там где не требуется четкость движения. Просто взял, отрезал, кусок металла, алюминия там, например, или пластика. Вот. Потому что при точных работах этот гравер не подходит. У него сильное биение вала. Ну, это опять же, как, как по мне, так сильное это биение. Потому что при работе с дремелом такого биения я не наблюдаю. Так, надо же посадить это все обратно на, на свое место каким-то образом. Так, вроде все держится. Привинтим плату. Ставим вот эту вот пластиночку на ее место народимое. Вот так вот. И думаю можно его закрывать обратно. Ну, какой гравер покупать, это смотрите по своему кошельку. Потому что если хотите работать и не лазить в него или не бегать по сервисам. А если сервис один на всю Украину или на всю область, то ну, нехорошо. Пересылка, постоянные затраты на получение, отправку, это всего хорошо, что если, если у вас поломка там, вот провод отпаялся, да? Ну а если движок зарел или еще что-то, а у вас оно на гарантии, покупайте лучше известные бренды, пускай вы за него переплатите, но у вас будет хотя бы более-менее меняемая гарантия от двух там до трех лет и хорошее сервисное обслуживание. Если чем то видео вам было полезно ставьте, ставьте пальцы подписывайтесь на канал увидимся пока пока